Оказалась грешной. Служит сразу им и нам. Я хочу уйти поспешно. О, до свидания. Я Хитро! Я хочу сказать тебе, дело тут не в ссорах. Просто мама, мой жених. А вы себе в спорах. Дам совет. Храни себя. Тебя ждет опасность. И волос твой яркий свет. Им откроет ясность. Зря не слушаешь меня. Будет тебе плохо. И шаманка рыжую миг проучит кроху. Моя, с кем же ты якшалась? Не пойму, что за беда. Помоги мне, малость. Да добра не доведут ваши разговоры. Племя там и племя тут. Ах. Вечные заботы. Почему вы недовольны жизнью в вашем сердце? Неужели дело все? Неужели дело все в грусти Артаксеркса? Да мой начальник очень зол на соседи племя. Говорит, у них все так, и обед, и время. Чем же лучше, милая? Чем они мудрее? Артаксеркс, ребят, скоро озвереет. Я скажу тебе секрет. Только ты уверуй. Женщину, одну из них, нужно сплавить первой. Дело в рыжей ведьмочке. В остреньких одеждах. Она слишком умная. И живет в надеждах. А еще... Ослушалась. Ай-яй-яй-яй-яй! Спорила. Ага, с шаманкой. Украдете вы ее, заживете сладко. Эстерия, что за безженщину попутал? Я за нею пойду в лес. Ой, а с тобой увижусь утром. Хакуна Матата. Смысл фразы так прост. Хакуна Матата. Веселись, полный рост. Забудь заботы и держи с тобой пост. Поделись секрет. Живи в своем. Хакуна Матата.
Ну что за жизнь? Как один я справлюсь? Я уверен, что они перебрали малость и ответят за нее. Я им не позволю брать чужое и мое! Не видать им воли! Я Хитров! Ну, как дела? Не дошел же Дули? Может, те, кто ее крал? Так уже вернули? Не хочу болтать с тобой я. Тех и этих век тебя бы не видать, и шамана в сети. Ты обманываться рад, но жену украли. Я же не желаю зла, знаю я морали. Ухумаялся же я, вон моя душа моя. Ах, смотри, идет ваш стиль, дай подвану пути. А какая незадача, у нее ведь неудача, на лицо-ка посмотри, явно. О, хоть тут гори. Красота моя, постой, и скажи на милость. А что нам делать с дамочкой, что тут поселилась? Ничего не нужно делать. Все само случится. У нее есть магия. Вам таких не снится. Ух, не берешь ли ты вожди? Что золотоволосая? Благо нам несет в пути золотыми косами. Ой. Ой. Артаксеракс, как живешь? Негов здесь не сбережешь. Мы не стали лучше их. Вот такой печальный стих. Не печалься, дорогой. Без нее неравный бой. И не так они опасны. Без красавицы прекрасной. Ох, нам будешь не рады! Бери бассейн и ведерко. И для племени беды! Ну? Рассказывай, подруга! Что решаем с тобой? Все вокруг, пусть будут слуги! Наколдуй расклад такой! Вы поплатитесь за это! Я не ведьма! И не бог! Не видать вам года света! Развяжи меня, сынок! Не закатывай истерик! Истерия! Женщина! Еще день и Артаксеракс! Стану девой бешеной! Не сгубила. Что мы сделаем, родная? Поделись секретом.
и стремить во мне хидрома. А не то живут со света. Как же мы их уничтожим? А вдруг они ворвутся? Вы украли у них солнце. То, зачем вернуться? Может, хочешь кушать? Мамонта принес тебе. Скучно им не будет. Весело придется. Нам с тобой, милый мой, нужно побороться. Мы пойдем в пещеру и раскроем тайну. И чтобы в нашем племени не было шаманов! Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят. Я была права, как никогда. Вот они, цветы, вода, еда. Все, что идолам клали они, у нее пролежало все дни. Что ты делаешь, рыжая бестия? Насылаешь опасное бедствие. Смело войти ты сюда. И откуда тут наша еда? Ах, простите, ведь я не сказала, что шаманка слегка прогадала. Положила еду слишком близко. Как же мерзко, друзья, как же низко. Я уйду, но вернусь через время посмотреть. Как живется евреям? Ты о ком? А тебе? Эстери? Я о ваших друзьях соплеменных. Всего нация сильных краев. Появились давно. Из первых. Что ты мелешь? Уходим скорее. Надоели твои разговоры. Уходи. И надеюсь на совесть, шаманью. Но в одном ты права, что среди нас, земляков, мы евреи по крови. Призванию. Я не знаю, что хуже. Война или звание. Будет вам нелегко. До свидания. Я не знаю, что дальше, друзья. Но пока еще жребий не брошен, пусть отступит война и возня. Потому что свобода дороже. Until the end of the night, I'm gonna be there.
все поля.